Стук сердца часто слышишь? Часто. Вот будь этим стуком сердца. Это будет твоя концентрация на теле. Оставаясь просто стуком сердца, можно не вовлекаться в ум, переносить внимание на стук сердца. Твоя задача ощущать просто тело, без описания его умом, ощущение сердца. Наблюдать, как тело двигается в пространстве. Если ты наблюдаешь, как тело двигается в пространстве, оставаясь стуком сердца, без включения описаний, без включения вовлечений в ум, ты в моменте, ты в потоке. Я Ты попробую, практикуешь. потому что я до этого в основном пытался что-то с этим стуком сделать, успокоить, убрать, Чем? как Наблюдай просто. Это можно использовать как Мгм. напоминалку, концентрацию внимания, как бы заикарение в свободе от ума. Нужно не давать уму внимания. То есть перефокусировка из состояния вовлечения умом в жизнь на вовлечение, смотрение на ум и оставление своего вовлечения на себе самом. Тот, который не ум, тот, который есть тишина, покой, пустота, в которой все разлито. Понимаешь? Мгм. Да, понял. Попробую так. Давай.